Обіцяли ідеальне авто та ще й на 30-40% дешевше ринку, а привезли купу металобрухту. Як шахраї з Білорусі ошукали сотні українців та чому бездіють правоохоронні органи? Сьогодні у сюжеті Руслани Поліщук. В Україні процвітає нова схема шахрайства. Компанія, що займається пригоном авто із США, заманює довірливих громадян привабливими умовами та казковими обіцянками, підсовують кабальні договори, беруть гроші і зникають. Зникають надії ошуканих людей, зникають привітливі менеджери та лояльність компанії. Клієнт розуміє, що опинився в пасті, але вже нічого не може вдіяти. Як працюють аферисти, пройди світи, обіцяють вам придбати та доставити авто з США значно дешевше ринкової вартості в Україні, гарантують нести повну відповідальність на всіх етапах придбання, доставки та оформлення авто, складають з вами договір та беруть завдаток. Після виграшу авто на аукціоні вам виставляють рахунок до сплати на реквізити іншої компанії в США, що належить шахраям. Тобто ви не сплачуєте гроші ні аукціону, ні українській фірмі, з якою підписаний договір, а переводите кошти на рахунок невідомої компанії в США, з якою не маєте жодних юридичних відносин. Українська компанія, з якою людина підписала договір, юридично не несе відповідальності перед клієнтом ні за безпеку, ні за терміни доставки, ні за кінцеву вартість. Як так спитаєте ви? Хіба люди не перевіряють договори, не читають умови? Адже ні, аферисти настільки втираються в довіру, що люди втрачають пильність. Основна цільова аудиторія це довірливі громадяни, яким менеджери нахабно брешуть, зловживаючи їх довірою з метою заволодіння їх грошовими коштами. Хто ж організатори цієї афери? Організаторами шахрайської схеми є двоє громадян Білорусі та громадянин України. Кримінальні справи, ухиляння від сплати податків та це ще не повний послужний список наших героїв. Як же їм вдається безкарно займатися шахрайською діяльністю на території України більше трьох років? Знайомтесь. Коваль Володимир Миколаєвич, 1988 року народження. Громадянин Білорусі. Одружений. До 2017 року мешкав у мінську в 2017 році переїжджає до Києва та відкриває бізнес разом зі своїми партнерами. Але вже в кінці 2018 року через суттєві розмови в бізнесових питаннях виходить зі складу засновників в цей же час. Відкриває нову компанію, куди запрошує свого товариша Врублевського Євгена. Левський Євген Олександрович 1988 року народження, громадянин Білорусі. Одружений, має сина в 2018 році. Переїхав до Києва, де й почав свою сумнівну підприємницьку діяльність разом з товаришем. Тому ж 2018 році через непорядність в ділових стосунках на Ковеля та його офіс скоюють серію нападів, проводять обшуки податківці і не тільки, одним словом, починаються проблеми в цей же час. Ковель знайомиться з Казаряном Павлом Ашотовичем, який має певні зв'язки в правоохоронних та кримінальних структурах та допомагає Ковелю вирішувати його проблеми. Казарян Павло Ашотович, 1977 року народження, громадянин України. Раніше судимий та знаходився в розшуку. З приводу діяльності компанії раніше вже було порушено декілька кримінальних справ за статтею 190 шахрайство. В офісах проводилися обшуки та слідчі дії. Автомобиль приплыл вроде как в Роттердам, стоит там, но никто не выходит на связь совершенно, то есть они не То есть, э, ну, Рика, Рика, девочка. Месяц машина стоит в Литве в порту, я смотрю просто по вин -коду, да. Ну, никакой связи, не, не могу с ними выйти, то есть... Просто не берет трубку, это первое, второе, ну даже сообщения не читают в Вайбере. Да, вообще никакой реакции, то есть, ну, хамское отношение, ну я пишу и сообщения, и, и на вайпер, и такие сообщения, ну никак вообще не реагирует человек, то есть, ну, я говорю, если ну вы так делаете, тогда я буду обращаться в полицию, ну, по мошенничество, ну а главное, что. И потом насчитали какую-то сумму непонятную за машину, там где около 2000 долларов, стоянка там в Грузии, которая, которая говорила, это все будет за их счет. Да-да, mm -hmm. то они решаются, вот, кидают людей и все. Mm -hmm. да, они там даже несколько раз по машину там, человека в Америке перепродали. И сейчас э, требуют 850 долларов, ну, что перевозпар там просто за дали стоянку, и Демера 850 долларов, типа, давайте деньги, можете забирать. Я говорю, ну как бы мне не выгодно уже забирать ее сейчас, растамаживать, ее везти. Mm -hmm. а сейчас хочу забрать поста 850 долларов, вот на той неделе не посчитали. То, и то не факт, что перешлешь, и машину дадут, и ну как бы непонятно. Уже так кто-то денег отдал, почему? Ни машины нет. Общался с начальником, с их Сергеем, там данного э, мероприятия то есть женщина заказала э, около четырех автомобилей э, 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 с штата вот считалась считалась типа автовиком заехали автомобили еще в, в мае месяце э, вот, э, и только сейчас она смогла их забрать. Mm -hmm. а, но момент в том что опять же таки она у, у колумба страховалась э, и они морозятся в плане выплат то есть они же страховку как бы предлагают за 80 долларов вот, то же самое делал я. Ну, как бы, возле не там. Они уже взяли с меня 2000 долларов за доставку из Правенхавена. Вот, за автовоз. Поэтому, как бы, все вот эти вот моменты в формате передачи, денег и, и все остальное, у меня полностью везде была камера с тобой. Я все это записывал. Иные полностью все переписки в формате даже юридического подтверждения, подкрепления передачи денег, они присутствуют. На договорные все эти вещи, они тоже присутствуют. И если будет выпущено э, вход дела, соответственно, это э, мошенничество особо крупных размеров. Я уже как бы уточнил эти все моменты, поэтому там... Вот из того, что я вам говорю, у кого какие вообще вот моменты? Они собирают бабки и просто а, то, пропадают вот на вот, доставку, вот, например. Да, там кто-то э, из Клайпеды, кто-то из Грузии сейчас, да, какие-то моменты, вообще в Грузии, ну, мертвым грузом стоит, я так слышу. А, с некоторыми я общаюсь, у некоторых якобы автомобиль на автобусе, а вот, э, они едут э, якобы... Видите, они как-то, так получается, кто-то влетает на реальное бабло, там из Грузии, там люди вообще просто попали, ну, в шесть. Mm. Ну, я пока так, пока лайт. Ну, только нервы, да, и... История, то что у людей, когда плыли автомобили уже к Одессе, да их перенаправили на Грузию, и там получается, что контейнеры позастревали, никто их не открывает, никто автомобиль не вывозит, люди попадают на простой контейнера на доставку, и им тоже говорят такие суммы, чтобы доставить автомобиль. Ну, по крайней мере, это, что я слышал, 3000 долларов в Украину, но это грабеж среди белого дня. Через это уже соседа заказал вторую машину, я с Америки. Началась, грубо говоря, война, я приехал в Одессу пытаться ее забрать, потом мне сосед говорит, что якобы у него долги перед Колумбом, и Колумб мою машину забирает. И да, у меня телефон Колумба, я с Колумбом также связываюсь, да, там какой-то... Скорее всего, да, договора у меня прямого с Колумбом нет, но я заплатил 15 тысяч долларов на расчетный счет Колумба оптовый. То есть компания Колумб прекрасно знает, я общался с этим оптовым главным менеджером Колумба Сергеем, прекрасно знает, что деньги не ну, третьего лица, а мои клиентские, ну, грубо говоря, чужие деньги. Вот, я ему говорю, что нужно для того, чтобы забрать машину, еще это было в Ну, в общем, я оплатил и 2,5 доставку, и 600 таможку, и самое главное, что у меня есть на руках, это оплата 14,750, по-моему, ну, грубо говоря, 15 тысяч на расчетный счет колумба, ну, куптовой компании. Квитанции есть об оплате, они прекрасно знают, что там без клиентки. Да, если им какие-то нужны были бы 3 там, за доставку, или там, на, там раскрытие там, контейнера, еще что-то, они могли бы с меня повторно взять, хотя я уже оплатил. Но они полностью всю машину забрали, растаможили и продают ее на втюре. Ну, то есть никакого отношения к соседу, с которого они пытаются, как со своего клиента, он получается как оптовый клиент их... Ничего, все, забудьте, вы выбивайте деньги с соседом, какого-то. Ну, платил то не сосед, платил я на их расчетный счет. Причем сосед, не знаю. Mm -hmm. Они полностью не выходят на связь, кому морозится как может. Типа, наша зада с у, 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 вас с нами договора нет. Ну, по украинскому законодательству квитанцы поплатит и тоже может являться договором. Поэтому все, что у меня есть, квитанцы поплатит, квитанцы договоров с квитанцами. Ну, полиция, я сейчас консультируюсь, как правильно в полиции написать заявление, буду в любом случае писать заявление к полиции. Mm -hmm. Но сейчас юристы должны подсказать, как правильно, на кого, что как, ну, заявление, заявление в Ну, смотрите, какая там ситуация. Получается, И им перевели деньги на их компанию, которая называется Биокаром. Вот. И через их дилера вот, договор был с их дилером заключен, представителем. А потом они эту машину отказались отгружать на Украину, отправлять. Почему? Потому что якобы мотивировали тем, что этого дилера долг Перед ними. Мало того, они скажут, что долг не перед нами. Якобы эта компания американская нам не принадлежит. Хотя мы уже проверили по реестрам. Это их компания. То есть это не секрет, а это чисто вот белорусская компания, этих ребят. Бред, хотя напрямую полностью деньги переводил за машину. То есть от моего имени как бы, эти все платежи. Вот. И они сказали, что у дилера долг, пока дилер не рассчитается машину вам не То есть там, конечно, шарашки на контора такая. И главное, их нет в Украине. То есть нет таких нет, нет ребят, ни, ни офиса, ничего нет. Они все смотались, то есть людям должны там да, десятки, точнее, сотни тысяч долларов. Вот. Десятки, сотни машин, и их нет, даже офиса нет. То есть люди некуда обращаться. Это в вайбере, в телеграме что-то там пишут менеджерам, которые отвечают через раз, там, когда у них есть настроение. То отвечают, то пропадают эти машины разбросаны, бог его знает, по всему миру. Эти машины уже перепроданы, якобы зато и вот. Еще там...